У змієві пройшов мітинг з нагоди 70-ї річниці визволення міста від фашистських загарбників. Перші особи району та громада поклали квіту до пам'ятного знаку та вічного вогню на центральній площі міста. Свято люди відзначають 373-ю річницю заснування міста і день визволення. Вирішальна битва за нинішній райцентр розгорнулась 16 серпня 1943 року. 70 років назад війська юго западного фронту під командуванням генерал-полковника Ватутіна в результаті упорного бою освободили змійов від німецько фашистських захвальщиков вночі на 17 августа 1943 року. Советский солдат Кириченко Василий Иванович поднял Красное Знамя победы над зданием городского совета. Это означало, что город взят нашими войсками. На змейской земле покоятся тысячи воинов, отдавших свои жизни во имя нашего будущего. Они навсегда останутся в народной памяти. Слова особой благодарности хочу выразить ветеранам Великой Отечественной войны и друженикам тыла, тем, кто восстанавливал змеев. Вы отстояли независимость нашей Родины, подарили нам счастье под мирным небом. Примите низкий поклон и величайшую признательность за ваши добрые дела по воспитанию молодежи. Искренне желаю всем крепкого здоровья, мира, добра и благополучия. Много было отдано сил, отваги, героизма нашими ветеранами, нашими прадедами, дедами, прабабушками, бабушками для того, чтобы изгнать эту нечисть с нашей земли. Еще больше было сделано после военные годы. Большое вам и великое за это спасибо, за то, что вы восстановили нашу Родину, дали свободу и жизнь нашим потомкам. Пусть всегда будет вам светлое небо, пусть всегда вам будет здоровье, счастье. Любовь близких, любовь родных, дорогие наши ветераны, дорогие змеевчане. Хочется пожелать вам мирного неба на долгие-долгие годы, чтобы не дай Бог никогда в жизни не повторилось то, что было 70 лет назад. Удачи вам, здоровья вам, благополучия и всего самого наилучшего. С праздником вас, дорогие, и с Днем города вас павших за освобождение змеевщины объявляется минута молчания. На свято визволення міста в Змієв приїхали і гості з інших районів. Сьогодні ветерани з Чугуєва передають естафету пам'яті слава визволителям України Зміївському району. Розжиття від імені ветеранів Чугуєвського району і города Чугуєва, а всіх жителів Чугуєва Поздравити вас з цим світлим великим праздником Днем Освобождения вашої землі від німецьких захватчиків. Эстафета продолжает дальше идти. Мы ее приняли Чугуевский район 11 числа от Печеневского района в поселке Кочеток. Затем передали эту эстафету городу Чугуева, провели эстафету там. И в этот же день провели эстафету э, СХАР Эс с возложением цветов и открытием памятной доски ушедшим на фронт и не вернувшимся э, с боя. Эстафета перешла в этот же день в Старую Покровку, где тоже было возложено цветы и открытие мемориальной доски жителям Старой Покровки, которые не вернулись с боя. Чем характерна эта эстафета? Она не только переход от одного освобожденного села к другому селу, одного района к другому району, от одной области к другой. Эстафета значительно важнее, потому что это софета поколений. Вот рядом здесь с ветеранами стоят их сыновья, участники локальных войн, участники Чернобыльской трагедии, которые тоже не посрамили своих отцов. Рядом стоят молодежь, школьники. И кто знает, может быть через 10-15 лет вот это молодые люди скажут, а я был на 70-летие, и когда были фронтовики, и они мне рассказывали правду о той истории. Не от каких-то партийных конъюнктурщиков и другое, а от тех людей, которые своей кровью, своей жизнью рассказали, так оно было. Еще хочу сказать молодежи, что вам никогда в жизни не приходилось получать награды боевые, за боевые заслуги в бою, чтобы получали их за заслуги, полученные в развитии науки и культуры, в развитии труда в разных отраслях народного хозяйства. Пожелаем в этом деле успеха, потому что это на благо нашей Родины, на благо улучшения жизни наших людей. Еще раз поздравляю с праздником Змеевщины людей. Пожелать им крепкого здоровья, мира, успеха, благополучия. Разніком, поклавши горстку землі з братської могили в снаряд гільзу, наші ветерани передають естафетну паличку Краснопутському району. Почесне право прийняти символи естафети надається учаснику бойових дій гуртка Олексію Федоровичу. Эстафета памяти в соответствии с указом президента она проводится по всей Украине до 28 октября 2014 года. Но поскольку эстафета памяти привязана к освобождению областей, областных центров, а так получилось, что освобождение Донбасса и Харьковской области это начало освобождения Украины, поэтому это начало положено у нас в Харьковской области с поселка городского типа Боровая 1 февраля. Закончится она у нас в три этапа 19 сентября. 20 сентября мы передаем ее Полтавской области. Потом, когда пройдут мероприятия в Полтавской области, это мероприятие эстафета перейдет дальше в другие области Украины. И этим самым закончится, когда наши войска вышли э в Закарпатье, в Ужгород освободив 28 октября Украину. Этим закончится эстафета. Все символы эстафеты, которые мы сегодня вручаем, передаем из района в район, по окончанию эстафеты Харьковской области будут переданы в музей истории здесь, у нас, в Харькове. А э, гильзы с э, землей э, альбомы и так далее передаются в исторический музей в Киев. И так каждая область. Таким образом, за вот эти полтора года эстафеты накопится материал общение с нашими ветеранами, участие э людей старшего поколения, особенно участие молодежи в этой эстафете. Это будет история. Действительно, сегодня правильно сказали. И ребята, которые стоят у знамени, получая привлечение эстафеты, через 10-15 лет, возможно, будут организовывать сами эту эстафету. Вот в этом-то есть смысл, чтобы мы не забыли уроки Великой Отечественной войны, мы не забыли участника Великой Отечественной войны. После митинга все желающие могли отправиться на экскурсию в Змеевский краезнавчий музей. Там собраны бесценные экспонаты артефакты артефакти великої вітчизняної.